В этом видео мы хотим показать, как нужно наплавлять рубероид, с чего приступить, что вообще нужно соблюдать для того на крыше, чтобы было все правильно и рубероид не сорвало ближайшим ветром. Получается, мы прокатили уже переднюю первую полосу для того, чтобы показать именно уже сам процесс наплавления. Мы имеем рубероид, вот который сейчас в данный момент э, мы отрезали по длине и сейчас вот что мы будем делать с этим материалом? Получается, мы его нахлёст. отрезали, да? Нахлест будет. Вот можно увидеть какой? 10-12. Обязательно нужно подрезать ушка с вот этой вот стороны и начинается процедура раскат. Для чего? Нужно делать процедуру раскатки для того, чтобы рулон не уехал и не было видно каких-то черных швов. Мастер берет, выравнивает сейчас рулон. Второй мастер стоит и зафиксировал рулон с той стороны. Здесь наш мастер выравнивает его это нужно для того чтобы не было вот этой вот черной полосы то есть такую работу желательно выполнять двоим в данный момент мы доходим до нашего места где мы обрезаемся берем правило и отрезаем мастер валера при этом смотрит со стороны, чтобы было ровно, чтобы оно было со стороны красиво. Так же само подрезается ушко. И вот, да, видно. Давай, сейчас с этой стороны покажем наш нахлест, то есть не только черная линия, а еще помимо черной линии нахлеста идет где-то ну, полтора-полтора до двух сантиметров. Это сделано для того, чтобы была надежная фиксация. Это, конечно, немножко больше расхода по материалу, но если вы делаете это дело все для себя, то рубероид будет очень надежно э, крепиться. Вот теперь, теперь, сейчас его нужно аккуратно смотать. Причем сматывание идет с двух сторон. С одной стороны и с другой стороны. Мы проделали очень много квадратных метров крыш, поэтому то, что есть информация, нужно это валик всовывать в рубероид, что-то делать. Это все э, лишнее движение на крыше. Вот такого вот обратного сматывания хватит с головой. Потому что в некоторых видео есть, говорят, нужно обязательно, чтобы он был круглый, он разматывался, чтобы был имел э, овальность вот это все на например на э, запечатанном рулоне вот на новом мы можем видеть что он так же самый не круглый так же самый немножко присплюснутый уже сам по себе теперь мы поджигаем горелку горелка у нас подсоединена к баллону к баллону подсоединена напрямую без редуктора мы опять же таки так работаем более 10 лет и по э, пожарной безопасности у нас все нормально. Никаких вопросов нет. Иначе, если подсоединить редуктор, давление падает и э, будет выдаваться недоплав. Ну, пламя будет недостаточно, чтобы разогреть. То есть мы подогрели, подж подожгли сейчас уже баллон. Или, э, вернее, не баллон, подожгли горелку. И сейчас будем наплавлять. Теперь, внимание, еще такая вот особенность. Есть разные способы по наплавлению рубероида правильный способ это тянуть ролик на себя не от себя ногой а вот тянуть вот так вот от себя получается многие используют на э, видео и в обучениях вот такую вот г-образную э, трубу или из арматуры или э, из такой вот, из металла легкого такой типа как лепесточек но пятно контакта маленькое и э, выходит, что когда будешь тянуть на себя, оно э, может в некоторых случаях э, повредить рубероид. Ну, как бы неудобно. Мы, исходя из этого опыта, используем вот такую вот сапку. Пятно контакта здесь намного больше. Очень удобно его тянуть на себя этот рубероид. И плюс, когда у вас закончится уже, ну, ролик подойдет к финишу, э, к концу крыши, очень удобно ей затягивать края. Потому что той палочкой неудобно. Опять же, таки мы показываем наш опыт. Это сугубо наше мнение, как э, удобнее и как легче работать. Может кому-то удобнее по-другому работать, может, кому-то удобнее пинать рубероид вперед ногами мы делаем так и так э, тянуть рубероид на себя это правильно вот мы подожгли горелку теперь э, опять же таки есть два способа э, есть несколько способов как э, нужно э, рубероид дальше наплавлять некоторые просто наплавляют и ждут и ничего не делают у нас же э, получается технология притаптывания Сзади идет мастер, он, когда рубероид уже наплавляется, притушивает его водой для того, чтобы посыпка не шла за ногами и делает притаптывание. Для чего делается это притаптывание? Для того, чтобы больше было пятно контакта, больше было адгезия. Многие говорят, зачем его раскатывать и зачем притаптывание, если он раскатывается и так нормально. Да, когда рубероид тяжелый, когда он, например, вот, ну даже вот этот нельзя назвать тяжелым, когда рубероид вот полный, целый, он имеет вес, он сам на себя давит. Но когда он идет вот такой вот уже, так сказать, пол рулона, его веса недостаточно для того, чтобы он прилипал к своему основанию и со временем его может просто оторвать. Мы своим притаптыванием делаем так, чтобы каждый квадратный сантиметр был полностью к притоптан к основанию. Многим это нравится, многим это не нравится. Скажу честно, мы делали одну крышу, один объект, делала две бригады. Делали мы и делали еще какие-то подрядчики. Мы вытаптывали, они нет. У них сорвало кровлю, у нас не сорвало. Вот вам и ответ. Зачем притаптывать? Ну и стартуем. Показываем сам конкретный процесс. I <laughs> сейчас будет притаптывание и можно видеть вытек шва то есть если есть вытек шва это означает что рубероид разогрет хорошо и выход битумной основы выход шва этим всем сигнализирует видно как вытек шовчик это означает что наплавление было выполнено качественно плюс дополнительно мы это дело еще втаптываем вручную сначала у нас прогревается основание у нас греется вот потом у нас наплавляется сам рубероид сам ролик и сейчас у нас идет край я сейчас покажу как это удобно с помощью широкой ну широкого конца э, контакта пятна контакта как это делать а не обычной какой-то там ручечкой которая обычно ну показывают на обучении как это все делают То есть заворот идет в эту сторону прогревается сейчас сначала основание Другой. и вот таким вот движением руки обязательно переворачивается плюс не забываем что нужно догреть шовчик перед тем как его вытоптать причем обувь должна быть Латкое, чтобы не оставалось на ней На э, рубероиде Не оставались следы От каких-то шипов От какого-то там протектора Ладенькая обувь Немного водички И опытность мастера Вот где залог успеха Валер, покажи, пожалуйста, свою подошву ну, Вот, он вытаптывает этой стороной Как видно, она уже даже тут Некоторая крошка за ним тянется это гладкая сторона. Да, мастер показывает, подсказывает, покажи шовчик, пока он уже вытоптан. Вот мы видим шов. Это после того, как он вытек и его вытоптали. То есть шовчик красивый, вытек равномерный не больше и не меньше чем надо и вот таким вот образом наплавляется сам рубероид по поводу инструмента по поводу того что мы чем мы работаем перчатки в нашем деле они обязательны без них вообще никак потому что в основном на примыканиях на каких-то узлах они если берешь э, обычные тканевые перчатки строительные, они оставляют следы на рубероиде и очень сильно пекут руки. У нас вот такие вот рукавицы, получается они из, из джинса, да, сделаны? Да, да. Вот. Там лучше из, из джинсовой ткани, плюс, чтобы вообще не не пекло, мы делаем двойные. Тогда она вообще не печет в руки, можно долго выжимать. Да, выходят вот, так, вот такие вот, как бы, рукавицы которых ну, можно купить в строительном магазине. Именно вот такие. Не краги, хочу заметить. Потому что краги они жесткие и неудобные. Эти мягкие, они смачиваются. И ими можно выполнять всякие э, наши кровельные дела. Потому что, когда мы смотрим видео и люди обычными перчатками это делают. Они по-любому делают ожоги себе на руках потому что мы уже через это очень-очень-очень прошли. Обычные перчатки, они не помогают. И даже что пока мы нашли эти перчатки, мы опробовали все, которые, возможно, у нас представляются на рынке. Вот сейчас мы так же само посмотрим уже закатку наплавления в другую сторону рубероида. То есть сначала мы прогреваем основу, потом мы греем, наплавляем сам рубероид. после наплавления идет процедура вытаптывания. Это дольше по времени. Конечно, быстрее просто раскатать рубероид и забыть про него. Но не стоит забывать о том, что адгезию, адгезию, то есть точное прилипание, только может дать предмет, который выше этот, на этот рубероид будет давить. Поэтому некоторые выкатывают роликом, но за роликом обычно тянется след рубероида. Ну, вот эта вот посыпка. Мы таким мы методом работаем уже более 10 лет. чуть-чуть дальше чтобы не рассказывали что мы на видео делаем какую-то постанову и работаем по одному а в частности работаем по другому вот у нас идет это мы вчера заканчивали вот эту часть крыши вот пожалуйста вы видите какой вытек идет сейчас здесь плюс вытек самого. вот на примере того кусочка материала мы показали как это как мы делаем нашу постоянную работу ну и вот тот же самый вытек вот его видно то есть если у рубероида не будет полноценного вытека значит достаточно плотно приклеился ну, установился и со временем будет отходить конкретный уже шов а как он будет отходить я вам сейчас покажу это даже не 4 места вот, вот здесь есть вторая половина крыши которую мы вот таким вот образом также чуть-чуть будем подлатывать вот, смотрите, нахлест. Я уже здесь поставил метку. Из-за того, что он выполнен недостаточно и никакого вытека здесь нету. Вот. Видите, что может быть? Вот банальная рядом крыша, которую делали когда-то там. Вытека нету. И отстреливают швы. Я уже молчу о таком виде дилетантству это черная полоса, это полоса наплавления но это мы разберем в следующем видео, вот здесь так же само вот вопрос в том что же будет, если вот она даже все мокрая что же будет если будет плохой вытек или его не будет вовсе ну но... вот таким вот образом мы хотели вам немножко вас посвятить в нашу кухню. А мы продолжаем дальше нашу работу. Мы раскатили материал и сейчас его подкатываем для того, чтобы выставить рулоны и они не съезжали друг от друга. То есть так удобнее катать, чем катать по одному рулону. По одному рулону, когда катаешь, есть большая вероятность, что он сойдет с места. А так прихватываешь их и никуда они уже не денутся. Поэтому такая вот процедура у нас идет подкатывание. Сначала идет с одной стороны. И потом будет так же самое идти и сзади. Это занимает больше времени, с этим нужно больше ковыряться, но это также само влияет на качество работы. Это я о том, что мы показали, как рулон нужно напаять один для наглядности, и сейчас показываем, как нужно уже делать саму целую крышу по от начала до конца. То есть сейчас будет вот такой вот подкат, выставили, подкатали, и будем понемногу раскатывать. Повторюсь, это мало кто делает. Многие катают по одному рулону.